Привет всем! Вы на канале Ирена Адлер. Сегодня я предлагаю вместе со мной поехать посмотреть частную коллекцию чешских украшений. Я надеюсь, там будут не только старинные яблонецкие украшения, но и разные другие. Возможно, этот коллекционер покажет нам что-то еще. Эта коллекция украшений принадлежит пани Яне Фуенкранц-Фуллеровой, и представлена она в Краеведческом музее. Я надеюсь, нас там будет ожидать много сюрпризов. Начиная монтировать это видео, я поняла, что я не сняла самое главное. Это общий план того зала, в котором было все это выставлено. Украшения очень красиво были разложены. В зале была такая антикварная мебель. Украшения, как вы видите, вот стояли на разных дисплеях, в каких-то вот они находились в коробочках, ящичках. Это все было очень интересно. И я настолько была поражена вообще этим залом, что я совершенно забыла снять вот такой вот кадр. Ну и как вы видите, вот здесь представлены пуговицы, броши. Это на таких вот картонных бумажных основах, на которых они предлагались, видимо, как ассортимент. То есть это было такое торговое предложение. Флаконы чешские, стеклянные, вот в такой вот ажурной оправе. Пуговицы тоже стеклянные в огромных количествах. И мне кажется, там можно было даже вот так вот покопаться, взять в руки, посмотреть. Это заготовки для камей, стеклянные камеи, которые вставлялись в броши. Все эти камеи производства разных годов. Ну и, конечно же, вот здесь вот в ячеечках лежат наборные броши. Часто броши и клипсы состояли из бусин. Вот они вот так вот набирались на леску в виде цветов, других форм, которые прикреплялись на основу. И как вы видите, здесь представлены и экземпляры черной бижутерии, и даже подписаны некоторые авторы. То есть, видимо, коллекционерка знала, кому принадлежат эти броши, какому автору. Это очень редко бывает. И вот здесь вот у нее даже небольшая коллекция есть произведений братьев Найгеров. Я думаю, что о братьях Найгерах вы слышали, ну, по крайней мере, тот, кто в курсе истории, и тот, кому интересна чешская бижутерия. А вот это вот красное колье Хьюго Дама, тоже большая редкость, я считаю. Его часто путают с Найгерами. Здесь представлены стеклянные броши, то есть это полностью стеклянная брошь, сзади прикреплена обычно простая булавка, застежка, и вот видите, какой ассортимент разного стекла, даже стекло, имитирующее металл. Далее такой был интересный стенд, который назывался «Яблонецкие цветы». То есть здесь собраны броши в виде цветов, букетиков.
вязки бисера. Самая популярная тема в украшениях — это тема растений, цветов. Без них не обходится ни один бренд украшений, мне кажется. Конечно же, многие любят бабочек, паучков, разных насекомых, которым приписываются определенные свойства. И такие украшения бывают разными талисманами, амулетами. Каждый якобы приносит своему хозяину то или иное качество. И дальше экспозиция оправдала мои надежды на 100%. Я очень надеялась, что автор коллекции покажет не только чешские украшения, но и другие, которые есть в этой коллекции. И действительно, вот здесь вот на таких планшетках вы можете увидеть украшения разных дизайнеров, разных техник. Наверняка они вам известны. Кое-что подписано на таких вот черных наклейках, и я не буду отвлекать вас своими комментариями, просто посмотрите. Ну и немного возвращаясь к чешским украшениям, посмотрите на урановое стекло, которое мне так любезно подсветили ультрафиолетовым фонариком. Сколько здесь бусин, бус. И очень жалею, что не сфотографировала, не сняла эту витрину целиком, просто как предмет интерьера. Она была шикарная, и в ней лежали самые красивейшие яблонецкие украшения. Здесь я немного помолчу, потому что мне кажется, что комментарии здесь не нужны.
Просто посмотрите, что находилось в этой шикарной витрине. Но я все-таки сняла вот такую инсталляцию с косметическим столиком начала 20 века. Это примерно 20-30-е годы. И здесь разложены предметы предполагаемой его хозяйки. Очень красиво. Мне очень понравилось вот это колье суфражисток. Оно великолепное. Цвета суфражисток были белый, сиреневый, зеленый. Очень красивое. Ну и, конечно же, возвращаясь к чешской бижутерии, снова здесь мы видим множество бусин, камешков, тоже из абсолютно разных материалов. Яблонецкие украшения производились не только из стекла, но были деревянные украшения, пластиковые украшения. Ассортимент был огромный, очень большой. И, в принципе, на этой выставке можно было увидеть абсолютно все. Пуговицы, бусины, дерево, пластик, елочные игрушки, шторки между комнатами в дверных проемах. В общем, коллекция очень богатая и невообразимо шикарная. Я не ожидала, что можно такое увидеть не в Яблонецком музее. Отдельно была экспозиция с украшениями, которые производили после войны депортированные из Богемии судетские немцы. Они поселились в Баварии, недалеко от Мюнхена. Я об этом упоминала в одном из своих видео, и, конечно, их историю я расскажу как-нибудь отдельно. Думаю, что сниму отдельное видео. Там сейчас есть тоже музей украшений, которые эти переселенцы создали сами со своей историей. И мне кажется, что здесь тоже есть о чем поговорить. Дальше будет продолжение коллекции
уже не чешские украшения, а разные другие. И мне кажется, что даже без моих комментариев вы просто посмотрите на них, увидите украшения начала 20 века, возможно, что-то здесь из 19 века. Здесь представлена и филигрань, и итальянская микромозаика. В общем, все, что вам знакомо, вы здесь увидите. И, конечно же, в этой витрине были украшения с драгоценными камнями, вот как это, с кораллами, с цитринами, с жемчугом, янтарем и многими другими камнями. А в этой маленькой витринке вы можете увидеть украшения эпохи Бидермайер. Это отдельный стиль украшений. Очень красивые такие темные цитрины, немного чешских гранатов. Отдельное внимание хочу уделить вот самой экспозиции. Посмотрите, как здесь все было красиво разложено, выставлено, проиллюстрировано фотографиями, какими-то картинками. В общем, все, чтобы можно было представить эти украшения на их бывших хозяйках. Было очень много украшений из натурального жемчуга, из искусственного жемчуга, перламутра. Я очень благодарна хозяйке этой коллекции, что она поделилась ею и показала не только яблонецкие украшения, как было заявлено в анонсе этой выставки, но и многие другие украшения из своей коллекции. А как вы видите, было даже несколько манекенов, стоящих в одеждах того времени. То есть было сделано все, чтобы хорошо представлять ту эпоху. Выставочных экспонатов было настолько много, они даже лежали на полу. Это были пуговицы, какие-то камешки, бижутерные части. Ну и, конечно же, часть выставки была посвящена послевоенному периоду. Это уже был создан концерн Яблонекс, который производил украшения всеми нами любимые, известные, которые носили наши мамы, может быть, бабушки. Эти украшения продавались в огромных количествах и в Советском Союзе, и по всему миру. Ну, в общем-то, эту историю уже мы знаем не из книг, а из каких-то личных семейных рассказов. Ну и в экспозиции есть украшения из гранатового стекла, из стекла Аврора Бореалис. Все представлено на этой выставке. Еще раз скажу, что выставка просто шикарная была. Я получила огромное удовольствие. Очень долго там все рассматривала, постаралась снять. Конечно же, смотреть эту выставку вживую, так сказать, гораздо интереснее.
С этим уже, конечно, не поспоришь. А также на выставке было несколько книг по истории бижутерии, но, к сожалению, я уже, конечно, не стала их просматривать. Возможно, у вас что-то есть из этих книг. Ну, я старалась подробно снять это видео, чтобы вы, как и я, могли все рассмотреть в деталях. Надеюсь, что у меня это получилось. Вам понравилось, и вы что-то нашли для себя интересное. Но коллекция произвела на меня просто ошеломляющее впечатление, потому что я даже представить не могла, что существуют такие коллекции. И, как сказала смотрительница этой выставки, это только 1/3 часть всей коллекции, и пани Фуллерова мечтает открыть свой музей. Так что мысленно пожелаем ей удачи. И, конечно, будем надеяться на то, что мы увидим и остальные части коллекции. А на сегодня это все. Всем пока. До встречи в следующем видео.